Вот Никитка занимается. Сегодня, ну, вчера вы этот ролик посмотрели, где мы тестировали. И в этот же день, сейчас у нас 4 часа дня, Никита в это время занимается на эллипсоиде. Вот. И мы решили вместе с ним позаниматься с этим тренажером. Нейропорта. Вот Никита там книжечки вечерами начал читать. Сейчас я вам покажу, какую книгу читает Никитка. Сейчас. Вот здесь конворт у него. Сказки читает он, чтобы это пересказывать. Тренирует память. А эту читает вот такую. То он давно... Это... вопрос ты ему не задашь. Масса и власть. Ясненько. Вон. Занимается мой мальчик. Занимается мой хороший. Посмотрим. Очень надеемся, что данный тренажер поможет для координации Никиткиной. Вот. Кто еще не видел, в вчерашнем ролике мы рассказали про этот тренажер, который мы приобрели, который помогает восстановить координацию. Вот, надеюсь, все поможет. Посмотри на нас. Лапонька мамина. Вот так вот, ребятки, тренируемся. Вот, а потом отдыхать будет Никитка. Читать книжечку. Привет, наши хорошие. Все. Марафон, господа, продолжаем. Всем привет! Доброе утро, добрый день, либо добрый вечер, когда вы нас смотрите, в какое время суток, да? А мы так понимаем, что мы выпустим данный ролик только... Ну ладно, не буду приближать. Итак, наверное, все видят нас. Вот, данный ролик, наверное, уже к вечеру выпустится, да? Да. Да, книжку поставил. Ой, я не могу. Сейчас эту книжку читает Никиточка рядышком, которая Да. стоит. Я вам ее показывала. Как называется-то? Ильясканы, масса и власть. А про что эта книга? Про толпу в основном. Про кого? Про что? Про толпу. Про толпу? Про массу сборище людей. Ага. И что вот... И то, как это масса, так скажем, чем живет, чем дышит, чем питается. То есть мы люди в основном, Да, да? да. Масса и власть. Да. Ага. Как нами управляют, да? Да. Скорее да. всего. Это философия моя, одна из моих любимых. Ну вот ты сейчас читаешь, ты запоминаешь или нет, опять же? Запоминаю. Уже Только честно говори, Никит. Вроде запоминаю. Лучше стало запоминаться. Лучше. Вот, поэтому там у нас еще книжечка сказки, они короткие, то есть легенькие. Просто сказки мне надоело читать. Они какие-то скучные. Ну, это и детские, ну, скучно, это понятно, но ты их пересказываешь, то есть маленький объем информации, то есть проще пересказать, да, чем вот ты большую книгу читаешь, она толстая такая, да, много страниц, много информации, ее сложнее передать. А наша-то задача была в чем с тобой? Почему мы вот сказки сейчас с тобой читаем? Чтобы у тебя память, то есть ты запоминал. Да. Чтобы ты развивал свою память. Внимание, память, правда? Да.
Потому что бывает, что с тобой я что-нибудь скажу, ты мне через час ничего не помнишь. Это говорит еще о невнимательности. То есть, когда начинаю тебе задавать какие-то вопросы, ты вспоминаешь, о чем я говорила, да? Это говорит о том, что ты невнимательно слушал. Поэтому нам нужно обязательно с тобой продолжить, да, чтение сказок, пересказывать их. То есть, это и Да. внимательность, и память развивать, да? Мгм. Вот. Так, друзья наши, сразу перейдем, да, к нашему волшебному блокноту. К нашим волшебным результатам. Да, я, конечно, не ждал такой результат. М. На удивление, даже порадовалась очень хорошо. М. Так, сегодня мы взвесились. В конце ролика мы вам покажем наши результаты по факту, чтобы вы действительно видели, какой результат у нас, да? Как у нас друзья наши чувствуют эту неделю? Прошли с нами марафон? Да, кстати, как ваша неделя марафона прошла? Пишите, строчите свой результат. Да, очень интересно. Действительно, вы нас поддерживаете. Действительно Да. ли вы держитесь, наши дорогие? Да. Ну что, смотрите. С 1 февраля мы начали свой марафон. Никита весил 81 600. Сегодня на 8 февраля, ровно через неделю, Никита весит 80 600, минус 1 килограмм. Ху-ху. Похлопаем. Спасибо, овации. А ты про меня зачти. Как вот я зачла. Маменька весела На. на 1 января. Какой января? Февраля, то есть 108 100. А на сегодня весит 105 600. Минус 2,5 кг. Представляете? М. Похлопаем друг другу, да? Да. Ребят, поставил себе цель, да, 2,5 килограмма за неделю сбрасывать. Минус 2,5. Я как сегодня взвесился, шахнула. Как? Именно ровно 2,5 килограмма. Я почему-то думала, что меньше буду весить. Ой, меньше скину. Я думаю, может быть, килограмм, грамм 700, вот так. Но чтобы 2,5 килограмма, это что-то с чем-то, понимаете ли? Ну, в общем, мы идем по плану. Никита должен скидывать вес, конечно, не килограмм, а значительно меньше. Маменька, Это максимально ведь 500 грамм. скоро лето. Мы с тобой должны пойти на пляж Обязательно. и нарядиться. Да. Во Да. что наряжаться будем на пляже? Я в шортике пляжный и футболочку, думаю. А нет, лучше майку. Жарко ведь на пляже. Ага, ясно. А ты во что? Я в платьице. М. Ну, в общем, вот так вот, ребят, все не зря. И сразу хочу сказать, что мы не сидели, да, на жесткой диете. Да. Мы не сидим, в принципе, на жесткой диете. У нас вечером мы не едим просто-напросто. То есть у нас вечером это вчера вот Никитка. Фрукты хоть и говорят до 4 нужно, но мы себе позволяем, ребят. Яблочки Никита съел, грейпфрут. И потом кефирчика выпил. Кишечник прочистился, тоже очень замечательно, да. Я тоже самое. Вот, и все, после 6, получается, мы не едим. Есть-то вечером я хотела, понимаете, я вечером начинала точить. Ем и ем, ем и ем. Вот, то есть, так как я вечером не ем, мне кажется, вот это тоже результат-то поспособствовал. Потому что у нас завтрак, обед, ужин, да, Никита, сейчас? Да. Позавтракали сегодня мы. Что у нас на завтрак было? Овсяная каша. Овсяная кашка на водичке, но мы добавили туда кусочек сливочного маслица.
на завтрак, на обед у нас будет, мы сегодня хотим так, да, договорились, на обед у нас будет салат, прям такая хорошая порция с морепродуктами, то есть кальмарчики, яйцо, огурчик, яблочко, вот такой вот будет. Салатик, кстати, очень вкусный, нежненький, то есть приправить его можно будет лимончиком, соевым уксусом и подсолнечным маслом, либо оливковым маслом. Кстати, очень приятный на вкус такой вот салатик. И кальмар, то есть яйцо, оно сытость придает. То есть вот так вот мы пообедаем, да, а на ужин у нас опять кефирчик, так скажем. Вот. И фрукт, и Да. грейпфрут. Да. Главное, чтобы желудку неплохо было. У тебя нормально, Да. ничего не болит? Нет, Все нормально, да? и яблочки. Вот, ну, мы себе позволяем. И тем не менее, вот, я не скажу, что прямо жестко такая диета. Подождите, будет жесткач, у меня начнется азарт, когда я полностью восстановлю свое здоровье. То есть я включу еще физнагрузки обязательно, да. Я одну недельку посижу на супердиете. Я на ней посижу, покажу, какой результат у меня получился, минус. И только потом я могу рассказать. Потому что это действительно очень жесткая такая диета, белковая. Вот. Ну, может, многие знают они. Вот. Что хотела также поделиться одним рецептиком. Ладно, что. Мы же потребляем много воды. Ну, как много? Ну, максимально, сколько мы себя можем влить, допустим. Ну, 1,5 литра. Тебе не интересно, что это за штука? Вот, и расскажи И зрителям. мне же надо употреблять много воды. Мне моя сестра младшая со своим ухажером подарили на Новый год такой востоку еще маршмеллоу, который, закончился. Никитка любит по Да. утрам. Ну, раз в недельку я ему Да. даю. Что ты любишь с маршмеллоу? Кофе пить. Кладет туда несколько кусочков. Маршмеллоу. Вкусно. Да. Вот. А вот эта кружка тебе... То, что Она ты способствует тому, чтобы я много воды пил. Ведь неудобно каждый раз ходить наливать себе стаканчик другой воды и пить его. Я сразу наливаю себе всю эту водичку и пью в течение дня. Небольшими глоточками. Потому что стакан ты наливаешь, да, действительно уже, допустим, не лезет вода, да, тяжеловато ее пить. А Никита вот взял, достал вот эту кружку, ему подарили, отмыл ее и стал наливать себе, смотрю, воду. И говорит, мне так намного удобнее. То есть я просто по глоточкам делаю, да, заканчиваю себе еще наливаю. Приблизительно я знаю, сколько я кружек должен выпить, да, за день. То есть тоже неплохо. Это я вот забываю, да, потому что, надо идти, налить, выпить эту воду. Так, отлично. И что напоследок я хотела с вами поговорить. Вчера я вам говорила о том, что это такое, А вот сейчас я и хочу рассказать. Вчера я вам говорила, то есть вы со мной делитесь различными средствами, да, от кашля. Вот, а я хочу поделиться вот таким рецептом, который мне тоже сказал один человек, которому я доверяю, да, так скажем. И я уж точно знаю, что это поможет. И также я взяла информацию из интернета, вы тоже можете все это прочитать. Это, оказывается, популярно. Я даже не знала ранее об этом. То есть вот такое средство. Вот посмотрите, вот такое средство. Видно вам, хорошо ли? Не особо я понимаю. Так, я чуть распотрошила.
Вот, ребята, это знаете, что такое? Это мох березы, который способствует выздоровлению, когда его заваривают и пьют, да, при ангине очень хорошо помогает. Также при бронхите очень хорошо помогает, да. И также есть случаи, то есть он работает как этим с онкологическими заболеваниями, то есть способствует выздоровлению тоже, ну, от рака, раковых заболеваний. Вот, поэтому средства действительно очень хорошие, и есть результаты, вот даже вот я говорила, да, то есть есть реальный человек у знакомого, он болел раком, то есть медикаментозные принимал лечение, да, и вот он пил вот этот вот, так скажем, отвар из мха березы, и действительно, когда стал обследоваться, у него рака не обнаружено. Но это я не знаю, на какой стадии, что. То есть ведь все зависит от самого человека, от твоего иммунитета, правда? И от того, что медикаментозное тоже в лечении, да, или на какой стадии вот этот рак, я не могу сказать. Но эта информация есть, она и в интернете тоже существует, это ничего не придумано. Я просто хотела с вами поделиться тоже своим рецептом, советом, так скажем, к вам, да, вы ко мне, я к вам. Вот. И вот как нужно его заваривать, то есть в 3-литровую банку завариваешь 3 щепотки таких небольших, кладешь вот этого мха, завариваешь кипятком, настаивается 10 минут, все охлаждается, по стаканчику 4 раза в день ты пьешь, и все у тебя будет хорошо. То есть это способствует. Про все вещества вы можете загуглить, да, почитать в интернете. То есть я не буду повторяться. Вот. А так вот, вот он выглядит интересно. В чашечке вот я заварила вот этот вот мох. Вот этот вот мох. Красиво, когда? Как кораллы какие-то. Вот. И уже остудился. Я сейчас продегустирую. Я сейчас с вами продегустирую, потому что пить так невозможно, да, здесь мох. Вот, я налью вот так вот в стакан, перелью в другой. И мне хочется с вами попробовать, что это такое, вот, и как это можно пить. Написано, что приятный запах должен быть березы, такой мягонький, так все, да. И вкус. Понюхай. На, понюхай. Опиши. Больше пахнет, знаешь, как пахнет в бане или в сауне. Да? Да, Да. не береза. В бане-то березы венчики не берут? Тоже, наверное, берут. Березку тоже. Мне кажется, берут. Прямо деревней пахнет, ребята. Бревнами, деревьями, деревней. Ой, у меня ностальгия. Знаете, какая ностальгия? Какая? Я вспомнил твоего отца. А чё? Он жил Понюхайте. в своем доме. И вот он однажды пришел, у него вот именно одежда, вот куртка, она пропахла, она висела в сенях. И вот пропахло вот этими бревнами. Вот это вот и банька, и все. Я прям так нюхала, прям вот наслаждался этим вот запахом, действительно. Очень люблю деревни, очень люблю природу, вот, да, именно вот вообще кайфую. Прямо ностальгия. Я запомнила этот запах. Бывает же, да, что вот какой-то запах тебе понравился, и на протяжении всех лет, годов, так скажем, ты этот запах несешь с собой, вот эти вот ароматы, ты запоминаешь, тебе это что-то напоминает, да? Вообще. Ой, обалдеть. А вот так как это? Ну, а так, чем пахнет? Ничем, да? Нет.
помоет. В сыром виде ничем, в сухом. То есть как его собирать, ребята? Тоже баньки, по-моему. Ну, не особо ничем не пахнет. Особо ничем не пахнет. Его нужно собирать не просто этот мох с березы, да? Его можно и в летний период, и в зимний собирать. А его собирают в низинах, на старых березах, ребята. Только со старых берез. Вот этот вот мох его собирают. И очень целебными свойствами он обладает. Поэтому давайте попробуем. Я не знаю прям как, но надо. Мне уже как-то поднадоело, правда? Горечь, конечно. Горькая. Послевкусие вот этой бани остается. И что хочу сказать. К горечи я нормально отношусь. Никитка даже скажет, выбери горькое или сладкое. Да. Я выберу что? Горькое. То есть мне горечь больше нравится. Поэтому я это смогу Да, выпить я 4 раза в день. сладкое. Да, ты сладкая. Хочешь Да. попробовать? Нет, Не горишь желанием. нет, не Как это? горю. Как это ты не горишь желанием? Ну-ка, быстро гонял. Нет, спасибо. Ну так. Она ведь горькая. Если было бы сладкой. Ой, ой, прошу прощения, великодушно. Ахаха. Что естественно, то не безобразно. Но как на вкус. Вот эта баня во рту стоит. Горькая. Но это быстро-быстро проходит. Все это быстро проходит. А после вкусия есть? Да какой баня, горечь. А, Какие-то вот масла какие-то, вот эфирные масла, вот как будто бы вот это вот вкус вот это вот березы, трав. смолы, наверное. Трав, больше трав. А береза же дает смолу. Ну и березовый сок, естественно, дает. Да. Вот видите, какие целебные свойства у березы, да? Да. И березовый сок, и мох, пожалуйста, тебе. И листья, там много чего можно с березы. Какое-то чудодейственное. Ну нет, а на самом деле, вот даже вот деревце. мне и врачи тоже, вот и терапевт, и пульмонолог тоже сказала о том, что действительно прямо так мне и говорили, что помимо медикаментозных вот, да, этих, то, что мы препаратов пьем, нужно также и нетрадиционную уже медицину использовать, да, потому что действительно она очень популярна, и все, это все натуральное, это все нет химикатов, потому что даже в тех или иных таблетках бывает, что даже это не всегда, ну, противопоказания, это сколько бывает, да, побочных-то действий. Вот, так что попробуем, попьем. Параллельно я, естественно, лечение у меня, да, таблетками. Я не просто мох один буду пить, правда? Вот, поэтому вот как-то так, ребят. Вот такой вот у нас сегодня с вами сюжет получился. А мы сегодня поедем, да, Никитка? Да, к терапевту. Да, сегодня мне надо съездить к терапевту. Никитку я уговорила с собой. Он уж переживает за Да. меня. Говорит, что мне вчера чуть полегче стало, как я вам говорила. Сегодня, ну, у меня с утра кашель, видимо, когда я сплю. Вот эта вот вся мокрота, она застаивается. Я с утра ее откашливаю. Пока все не откашляю, то есть мне лучше не становится. И в любом случае я чувствую прилив энергии. Это 100% я заметила. Если я раньше что-то буду делать, да, я устаю. Сейчас такого нет, конечно же. И вот сегодня мы и я ему, Никите, говорю, да, поедем. Он, нет, не поедем, да? Не Да, поедем. я не поеду. Почему ты не поедешь? Ну, как что тебе было полегче. А в чем мне полегче? Мы вместе с тобой, ты прогуляешься, подышишь воздухом. Зимушка, зима прекрасная, морозная стоит, солнечная стоит.
Прогуляться надо, Никита. Ты пойдешь со мной. Ты что? Все жалеет меня, понимаете? Говорит, ты быстренько сама туда-сюда съездишь, чтобы не Да. находиться поменьше, да, на воздухе. И тем более машина надо чистить. Потому что, говорит, если я, говорит, с тобой пойду, это затянется дольше, да, Никита медленно ходит, да, это времени займет больше. Ну и что? Давай вместе проедем все-таки. Надо мусор выкинем с тобой сходим. И ты погуляешь, подышишь. И в поликлинику я еду за направлением на рентген пазух носа. Посмотрим, есть ли у меня гайморит или нет. Завтра я вам об этом, наверное, сообщу. Все тогда. А на сегодняшний день мы будем прощаться. Да. Всем хороших, чудесных дней. Да. Крепкого вам здоровья от чистого сердца. Каждому из вас. Всех у меня по традиции. Да иди вы, хороший, иди вы, хороший. Моя традиция. Так люблю, знаете. Так люблю сильно, так люблю. Прямо не знаю как. Прямо не знаю как. Господи, ягодка моя, солнышко мое. Любим вас, ценим. Каждого из вас. Хорошего всем настроения. Ну что, будем вставать? Так. Да ладно. Вот. Ребята, 105-600. Офигеть. Никитка встает. Так, Никиточка. Никитка 80-600. Ну что, ребята, вам хотим сказать. Результат за неделю есть. Да, Никит? Да. Ты рад? Да. Теперь удержать надо.